$600 миң ақш долларын алдатып жіберген шетелдік инвестор Газиз Жарымбетов 2021 жылдың 18 январында ошол убакта президенттин милдетин аткарып турган Талант Мамытовго арыз менен кайрылып, алдамчы Долотбак Акимхановго карата мыйзам чегинде чара көрүүсүн өтүнгөн. Бирок мамлекеттик органдар тарабынан бул кайрылуу деле көңүл сыртында калып кеткен. 18 января 2021 года обратился жалобу на имя исполняющего обязанности президента Кыргызской Республики Мамытову и генеральному прокурору Зулушеву в отношении Долотбака Акимханова и других лиц, покровительствующих Долотбаку Акимханову. До настоящего времени мою жалобу никто во внимание не принял, и никакие государственные органы никого не привлекли никакой ответственности. Кыргызстанда мыйзам иштебей турганына көз жеткен Газиз Жарымбетов айласы куруп, акыркы үмүтү катары жаңы шайланган мамлекет башчы Садыр Жапаровго кайрылды. На сегодняшний день у меня, остается одна последняя надежда на новоизбранного президента Кыргызской Республики Жапарова Садыру Нуркожаевичу, что он возьмет мою жалобу на личный контроль и предпримет все меры, как инвестору, возвратить мои денежные средства с мошенника Долотбака Акимханова. Эскерте кетсек, 2020 жылдын 6 январында фин полиция кызматкерлери ири суммадагы алдамчылыкка шектелип жаткан Долотбак Акимхановду 48 саатка кармашкан. Андан соң иш кылдат тергелип, 1-май райондук сотуна баш коргоо чарасын аныктоо үчүн жөнөтүлгөн. Бирок судья Абдыразак Боронбаев шектүүлүү үй камагына чыгарып жиберген. Спасибо большое Камши Кадыршаевичу. После 20 ноября, после очной ставки, которая проводилась в городе Бишкек ГКНБ, он письменно уведомил, чтобы мое дело было направлено в прокуратуру. После чего прокуратура отправила мое дело на рассмотрение в финансовую полицию. Финансовая полиция, изучив тщательно материалы дела, следователи водворили Долотбака Акимханова в следственный изолятор на 48 часов. Я очень благодарен Сымуку Жапыкееву. Я думаю, и в прошлом я говорил, что он единственный человек в Кыргызстане, который не коррумпирован, чист на руку, работает в пользу народа. И он мне дал единственную надежду на то, что я смогу возвратить свои денежные средства. Учурда бул иш Бишкек шаардык сотунда каралууда. Бирок шаардык сотто прокурор Абдыразак Боронбаевдин чечими боюнча апелляциялык көрсөтмө берген. Бирок 20 күндөн бери Бишкек шаардык соту ишти белгисиз себептерден улам карабай жылдырып келе жатат. Согласно статье 402 Уголовного процессуального кодекса Кыргызской Республики предусмотрено следующее, что состав суда и сроки рассмотрения дела по апелляционным жалобам и представлениям предусматривает следующее. Первое. Дело по апелляционным жалобам и представлениям рассматривается судебным составом из 3 судей. Второе. Суд апелляционной инстанции должен рассмотреть дело по жалобе и представлению не позднее 2 месяцев с момента поступления, а на постановление следственной судьи не позднее 10 суток. То есть в моем случае, судья Первомайского районного суда Боронбаев вынес 8 января. Сегодня у нас уже 2 февраля, то есть прошло уже более 20 дней. Однако Бишкекский городской суд по непонятным мне обстоятельствам и причинам затягивает рассмотрение апелляционного представления прокуратуры. Следовательно, Бишкекский городской суд нарушает статью закона 402 Уголовного процессуального кодекса Кыргызской Республики, где суд должен был рассмотреть апелляционные представления в течение 10 дней. Здесь у меня возникает городскому суду один вопрос. Почему Бишкекский городской суд идет на нарушение закона и затягивает рассмотрение представления прокурора?
Бул алдамчылык боюнча ишти тергеп жатып, кептин баары соттордо экенине күбө болдук. Анткени УКМК ишти прокуратурага жөнөтүп, кылдат иликтенүүсүн өтүнгөн. Андан соң иш Финполицияга өткөн. 6 январда Акимханов 48 саатка камакка алынган. Бирок адилеттүүлүк түшүнө да кирбеген 1-май райондук соту туура эмес чечимдерди чыгарып, иштин чакчыл экенин чыгарууда. Бул өз кезегинде өлкөнүн инвестициялык климатына көлөкө түшүрүшү толук ыктымал. Я, значит, так как живу в Кыргызстане, слежу, смотрю за новостями и, значит, когда суды рассматривают схожие, как у меня, дела, они засчитываются и рассматриваются в течение нескольких дней. Я не понимаю, чего суды ждут или кого ждут, чтобы рассмотреть представление своевременно. Садыр Жапаров шайлоо алдындагы программасында инвесторлорго олуттуу мамиле кылынаарын бир канча жолу эскерткен. Буга байланыштуу чет элдик инвестор айыл чарба тармагына инвестиция салууну көздөгөн Газиз Жарымбетов өлкөдө мыйзам үстөмдүгү орноп, анын көйгөйү оң тарапка чечилерине үмүт кылат. Уважаемый президент, у меня хорошее намерение вкладывать, инвестировать в Кыргызскую республику. Однако, значит, проходя вот такие трудности и видя беззаконие власти, мне приходится задумываться будущим инвесторам, значит, сказать, чтобы они очень тщательно подумали, прежде чем инвестировать в Кыргызскую республику. Как я и говорю, здесь как бы в Кыргызской республике работает панибратство, не работает закон, работает только сила и беспредел. В конце концов, я хочу сказать генеральному прокурору Кыргызской республики Курманкулу Токтаралиевичу, я надеюсь, что в Кыргызстане наконец-то заработает закон под вашим руководством. И главная задача прокуратуры – контроль за исполнением законов.